Всем доброго дня и хорошего настроения. Мы с вами вновь в компании Media Service и продолжаем вас знакомить с нашими работами по ремонту кофемашин, кофеварок и другой бытовой техники. И напоминаю, диагностика у нас бесплатна, так что приходите, приносите вашу неисправную технику, мы вам поможем. Сегодня на рабочем столе у нас пылесос Philips, модель 8735, заявлена неисправность, плохо включался, а потом перестал вообще включаться. Ну что ж, сделаем тестирование, диагностика и будем устранять неисправность. Итак, включили в розетку, он действительно не работает, не включается. Будем разбирать, смотреть контакты, смотреть цепь питания и смотреть двигатель. Откручиваем винты крепления передней части. Эти винты креплят верхнюю часть корпуса пылесоса. И еще есть здесь внутри, под крышкой. Аккуратненько освобождаем от защелок верхнюю крышку задней части. Вот, а впереди у нее есть фиксаторы. Аккуратненько поднимаем крышку. На ней закреплен регулятор мощности. Аккуратненько снимаем клавишу намотки и откручиваем винты крепления, которые находятся внутри. Под этой крышкой. Отсоединяем трубку и отсоединяем регулятор оборотов. Снимаем верхнюю часть корпуса и прозваниваем основные узлы. Кнопка рабочая. Значит, будем разбирать дальше до двигателя. Вот, а двигатель показывает обрыв. Ну что ж. Отсоединяем все клеммы и будем снимать центральную часть пылесоса. Откручиваем эти винты крепления. И аккуратненько снимаем кожух мотора. И вот он, мотор. Его особенность такова, что плата управления крепится прямо к корпусу двигателя. Проверяем. Тоже не прозванивается. То есть замеряем на контактах щеток, они не прозваниваются. Ну, либо это обрыв якоря, либо что-то проблемы со щетками. Снимаем пружины, удерживающие плату управления. Отсоединяем ее от двигателя и проверяем еще раз щетки. Контакта нет, но если посильнее надавить на щетки, контакт появляется. Ну, как вариант, предположение, это не достают щетки до якоря и, соответственно, нет контакта. На первый взгляд щетки целые, соответственно, просто достанем, почистим каналы, в которые вставляются щетки. Возможно, там забилось много пыли и грязи, и уже давление пружинок не хватает для того, чтобы щетки плотно соприкасались с якорем. Итак, все это хорошенько прочищаем. И закрепляем на свое место пружины щеток.
Они фиксируются усиками, отгибаем их с одной стороны, с другой. Итак, щетки закреплены и проверяем. Все рабочее, все благополучно. Будем считать, что с основной задачей мы справились. Закрепляем назад плату на корпус двигателя и будем его устанавливать на свое рабочее место. Одеваем уплотнители, переходники. И подсоединяем все клеммы к плате управления. Вытапливаем провода, чтобы герметично закрыть кожух. Одеваем кожух. И закрепляем его винтами. Одеваем среднюю часть корпуса пылесоса, закрепляем ее и будем тестировать. Итак, все подсоединено. Включаем розетку. Все работает. Регулятор меняет обороты. И теперь будем уже дальше собирать пылесос. Одеваем и закрепляем верхнюю часть. Проверяем работу механизма намотки. И закручиваем винты крепления. Итак, все подсоединили, закрепили регулятор верхней части корпуса и еще раз тестируем. Все работает, все замечательно. Закрепляем аккуратненько крышку. Заводим фиксаторы спереди, потом защелки сзади. И все, пылесос собран. И запускаем.
сила всасывания хорошая. Задачи мы справились, неисправность устранена, и в ближайшее время пылесос отправится к своему владельцу.